Масло поменено километров 200 назад. За бортом +2. Такой вот неприятный стук. Уже задолбал. Масса ликви моли 5,40. До этого был модуль 0,40. Изменений 0. После замены стучит чуть меньше по времени. С пробегом стук становится более продолжительным. Масло по максимуму залито. Кстати, включение дополнительных приборов лично для меня никакого эффекта не дает. То есть пары, обогрев стекла и прочее ничего не помогает. Тут как был, так остается. Вот прошло где-то 3,5 минуты после запуска. Тут, в принципе, исчез. Но когда температура ниже 0, то стук подольше. Это минут 5 присутствует.